Здравствуйте, с вами Залуцкий Александр. В этом видеоролике я вам расскажу о каминах и их разновидностях. В последнее время в домах стало модно строить камины. Открытый живой огонь создает неповторимый уют, а в промозглый вечер такой очаг собирает вокруг себя всю семью. В специфических условиях дачи камин имеет ряд преимуществ по сравнению с другими отопительными приборами. Он не только служит источником тепла, но и прекрасно вентилирует помещение, быстро освобождая его от застойного воздуха и сырости. Камин обогревает помещение лучистой тепловой энергией, теплом, излучаемым пламенем, и теплом, отраженным от раскаленных внутренних поверхностей топливника. Он греет, пока топится, но начинает отдавать тепло сразу, как только разгорится топливо. Как правило, дачные домики зимой не отапливаются. Согреть остывшие помещения при помощи камина можно значительно быстрее, чем кирпичной печью, которой требуется 2-3 часа для нагрева массива. В условиях постоянного проживания камин может служить источником дополнительного отопления. Задача камина не столько обогреть помещение, сколько создать в доме неповторимую атмосферу уюта и ощущение психологического комфорта. Открытый очаг дарит нам каждый раз возможность полюбоваться язычками пламени, послушать его шепот, отвлечься от проблем бытия. Прирученный огонь дарит нам радость. Рядом с ним чувствуешь себя свободным и в какой-то миг начинаешь верить, как верили древние люди, что в нем действительно скрыта могучая и таинственная сила. Раньше в богатых домах большое внимание уделялось отделке каминов, разнообразию их форм. Камины украшали мрамором, чугунным литьем, бронзой. Они и сегодня являются настоящими произведениями искусства. Такие камины, как правило, служили украшением интерьера, и их редко топили. В первую очередь, при выборе камина надо определиться с его назначением. Если камин предназначен для отопления, то надо остановить свой выбор на камине с закрытой топкой, который будет иметь высокий коэффициент полезного действия, до 80%, что позволит экономно расходовать дрова. Такие камины делятся на чугунные вставки и кирпичные каминопечи. Обогрев помещения при топке чугунного камина происходит за счет теплового излучения через стекло и за счет обогрева воздуха ребристыми стенками чугунного корпуса. К недостаткам чугунного камина можно отнести то, что он дает тепло только тогда, когда горят дрова. Каминопечь является теплоемким отопительным прибором. Она может работать в двух режимах. Режим камина с открытой дверкой и открытой задвижкой прямого хода. В этом случае происходит быстрый прогрев помещения. И режим печи с закрытой дверкой и закрытой задвижкой прямого хода, когда происходит накопление тепла в кирпичном массиве за счет движения дымовых газов по дымоходам. В этом случае накопленное кирпичом тепло поступает в помещение в течение 18-24 часов после окончания топки. Если назначение камина в основном декоративное, для украшения интерьера, то выбор топки будет иным. Традиционная открытая топка, претерпевшая наименьшие изменения на протяжении своей вековой истории, и отчасти этим и привлекательна, украсит и облагородит выбранный камин. Разнообразие пропорций, ковка и литье из чугуна, а главное – возможность общения с открытым огнем внутри жилища – вот основные причины устойчивой популярности открытой каминной топки. Все хорошо, но открытый огонь опаснее закрытого и требует постоянного присмотра. Экраны и решетки защищают от выстрелившего уголька или от неумело подброшенного детской рукой полена. Преимущество открытой топки – быстрая вентиляция помещения и простота конструкции. Недостатки – низкий КПД, не более 25%, небезопасность и, возможно, присутствие запаха сажи. Если вас не прельщает перспектива возиться с дровами и идти на дополнительные расходы по устройству дымохода, то вам подойдут электрокамины, имитирующие горение дров. По сути, это калориферы конвекторного и излучающего типа мощностью до 2 кВт, которые не только имитируют пламя, но и неплохо обогревают помещение. Электрические камины являются самыми безопасными в использовании. Они способны создавать имитацию настоящего огня, исключая при этом все вопросы,
связанные с пожарной безопасностью. У электрических каминов есть еще один значительный плюс – это высокий КПД. Они не требуют специальной установки. Электрокамин достаточно просто включить в розетку. Никаких дымоходов и труб, золы и искр. Электрокамин можно смонтировать даже в любой городской квартире. Как и электрические камины, биокамины относятся к группе каминов без дымохода и являются великолепным образцом современных прогрессивных технологий. Биокамины дают настоящий, живой огонь, не образуя в процессе горения копоти, сажи, золы или каких-либо вредных веществ. Биокамины работают на экологически чистом спиртовом биотопливе, при сгорании которого образуются абсолютно естественные продукты – водяной пар и углекислый газ. Таким образом, биокамины могут быть установлены практически в любом помещении, при этом согласование с органами пожарного надзора не требуется. Биокамины просты в эксплуатации и уходе. Расход топлива в биокамине без дымохода не превышает трети литра в час, что является неоспоримым свидетельством экономичности конструкции отопительного блока и состава биотоплива. Газовые камины выглядят так же, как и дровяные, но устроены совершенно по-другому. Это обусловлено в первую очередь тем, что топливом для этих моделей служит либо природный газ, либо сжиженный пропан-бутан. Дрова, которые вы видите сквозь прозрачную стеклянную дверцу устройства, не настоящие. Изготовленные из высококачественной жаропрочной керамики, внешне они напоминают обычные поленья. Однако горят они абсолютно бесшумно. Эта особенность газовых устройств значительно облегчает уход за ними. По конструкции камины бывают навесные, подвесные, напольные, прямые и угловые. По форме портала камины бывают прямоугольные и арочные, которые в свою очередь делятся на лучковые, полуциркульные, двухцентровые и трехцентровые. Выбирая для себя камин, не отвергайте сходу возможности установки классического камина. Практика показывает, что классический камин востребован в 80% случаев, и объясняется это не только экономическими соображениями, хотя и это немаловажно. Кирпичный камин без дополнительной отделки может стоить в 2-3 раза дешевле покупного еврокамина. Эта причина, как правило, бывает главной при принятии решения и оправданной, когда в части дизайна заказчикам не предъявляется особо высоких требований. Другая возможность – заказать камин оригинального нестандартного дизайна. Возможность установки каминов в капитальных домах, например в коттеджах, следует предусматривать уже на этапе проектирования здания.